Всех приветствую. Пока биткоин у нас находится во флете, собаки вырвались на свободу. Больше 32% уже пошли вверх. Этому способствует новость, которая будет озвучена чуть попозже. А пока давайте посмотрим, как всегда, куда у нас за последние сутки двинулись шорты и лонги. Биткоин у нас начали больше шортить, плюс 11,8% за последние сутки. Лайткоин особо не изменился. По эфириуму можно сказать то же самое. Также показатели особо не поменялись. И Ripple, который мы постоянно смотрим, немного подрастают. Лонги плюс 5,4%. Шорты же сократились чуть-чуть меньше, 2,7%. Что касается страха трейдеров, он по-прежнему экстремальный, и снова он у нас достиг 23. Страх немного спал. 27 мая у нас было чуть меньше страха, 27, но это уже близко, совсем близко. Сегодня, 2 июня, также приближается к данному показателю. Но это все еще экстремальный страх. Трейдеры боятся, что все полетим вниз. По ликвидациям у нас за последние сутки 67 175 трейдеров ликвиднуло. И все это на сумму 26 миллионов долларов. Шортистов побольше, но не намного, чем лонгистов. Если смотреть на дистанцию, то снова у нас один из самых низких показателей по ликвидации. Опять у нас не особо большая волатильность, и поэтому ликвидаций особо-то и нет. Но, как мы всегда знаем, затишье всегда перед бурей. Скоро ликвидации у нас, я думаю, появятся неплохие. Что у Grayscale? За последние 24 часа они только продают. Раньше они покупали лайткоины, но они их сливают. За 30 дней, конечно, плюс, но за 7 дней уже минус. Все-таки купленные по дешевке лайткоины они немного сливают. И Link. Link у нас пока еще в плюсе даже по накоплению за 7 дней. За последние сутки, еще раз скажу, пока все продают. Из новостей, которые нас ожидают в ближайшем времени, самая ближайшая важная новость – это хардфорк 7 июня у VeChain. Пока новостей, которые будут раньше, на данный сервис не добавлено. Но мы посмотрим на другом сервисе, и здесь у нас из топ-100 монет, из последних добавленных, выделяются как существенные это две собаки. Dogecoin у нас 3 июня, то есть завтра, будет залистен на Coinbase Pro, а Shiba будет у нас залистен на Indodex. Это у нас даже сегодня. Из остального ничего важного, из последнего добавленного, в основном какие-то встречи и виртуальные вопросы. Но вот собаки поэтому и растут. Их залистили на Coinbase Pro. В прошлый раз Cardano залистили, и ее помпанули очень хорошо. Посмотрим, что случится с Dogecoin. Давайте пройдемся по новостям иностранных издательств. Forbes пишет: Dogecoin внесен в список Coinbase Pro. Ну, то есть все мировые издательства, кстати, я взял только из Forbes, но все, которые я просматривал, и Independent, и Wall Street Journal, все просто поголовно пишут про Dogecoin. То есть рекламу они закупили и сделали себе отменную. Думаю, нужно быть осторожным и на хаях уж точно не взлетать. Сейчас у нас как раз коррекция, и я думаю, поэтому люди и покупают, пока это все скорректировалось, с расчетом, что при открытии торгов на Coinbase все пойдет вверх, и там они будут скидывать. Поэтому будьте осторожны. Еще одна новость, это MarketWatch. Никакие финансовые консультанты не ожидали, что будут рекомендовать клиентам биткоины и догикоины. В новом отчете Ассоциации финансового планирования рассматривается изменение отношения к криптовалютам. То есть какое-то время назад они и представить себе не могли, что будут рекомендовать к покупке криптовалюту. Но даже догикоины начали предлагать. Шутка выходит из-под контроля. Что у нас пишет Independent? Биткоин. Новый месяц и новый старт для рынка криптовалют. Биткоин, эфириум, Cardano и Dogecoin во вторник утром значительно выросли. Но если рассматривать движение только в июне, то в принципе да, небольшой рост наблюдается, так как июнь у нас только стартовал. Надеюсь, это будет хороший месяц для криптовалют. CNBC. Я только что стал миллионером Dogecoin. И этот 33-летний парень вложил свои сбережения в криптовалюту мем, вдохновленный Илоном Маском. Ну вот еще одна пиар-статья для Dogecoin, что какой-то ноунейм просто вкинул немного деньжат и стал миллионером благодаря собакам. Что ж, можно только порадоваться за этого парня. Сейчас же собакам будет сложнее сделать такие иксы. Но все возможно. Еще одна новость от CNBC. JP Morgan заявляет, что крупные инвесторы не покупают биткоин падения, потому что цены могут упасть и дальше. То есть они между строк намекают:
вы тоже, ребята, не покупайте. Подождите более хорошей цены. Но вот будет ли она и стоит ли покупать на данном уровне, я думаю, каждый должен решить сам для себя. Ну давайте теперь посмотрим, что у нас на графиках. И до того, как посмотрим биткоин, давайте глянем доминацию этого же биткоина. Что у нас за последнее время? С 23 мая доминация снова продолжает падать. И мы здесь не смогли все-таки пробить эту скользящую среднюю и продолжаем снижаться. Это хорошо для альткоинов, потому что при данном снижении их рост будет намного значительней. Те же собачки вот подрастают неплохо. А тот 33-летний парень из прошлой новости, я думаю, очень рад. Давайте посмотрим еще индекс доллара. И давно мы его не смотрели. Что у нас здесь было отмечено? У нас предположительно 5-я волна, но первое достижение это предыдущий лой. И мы уже практически возле него. Что у нас здесь по индикатору? По индикатору, если мы обновим этот лой, будет неплохой дивер на дневках. Тренд по-прежнему нисходящий. Разворота тут пока не видно. Попытки, конечно, есть. Вот это неплохой, как мне кажется, здесь заходной. И очень такая есть вероятность, что доллар-то у нас хочет развернуться и пойти наверх. 1, 2, 3, 4, 5. Здесь просматривается неплохой импульс. Если это так, то это не очень хорошо для битка, так как при росте индекса доллара биткоин у нас, по крайней мере раньше на истории, показывал себя не очень хорошо. И при росте биткоин падал. В последнее время, конечно, он тенденцию эту сломал, но данный показатель индекс доллара на то он и рассчитан, что он показывает силу доллара США к большинству активов. Если мы здесь все-таки развернулись, и мы будем рисовать третью волну, то вот она зона третьей волны. Посмотрим, дойдем мы или до сюда. Но вообще, конечно, хорошо бы еще раз обновить лой, так как мы не пробили предыдущий. Где у нас на 4 часах. Да, вот сюда бы мы еще должны бы сходить. Было бы вообще красиво. Но вот он у нас, индикатор поджимается. А это значит, что разворот по индексу доллара близок. Не сейчас, так через еще одно обновление дна доллар может начать укрепляться. Ну, теперь давайте глянем на биткоин на 4 часах. И здесь, в принципе, обновлять-то пока и нечего. Мы продолжаем находиться на предыдущих уровнях и треугольник пока не пробили. По-прежнему в приоритете у нас снижение, так как объемов нету. И в связи с этим пробитие треугольника вполне возможно будет вниз. Вариант наверх также не сломан. Вот эта вот розовая разволновка. Давайте вот это уберу, пока оно здесь не актуально. Здесь нужно ждать просто, куда мы пробьем. Из того, что показывает график, я предполагаю, что он пробьет все-таки вниз, потому что это, по моему мнению, может быть 4-й волной, а значит следующий у нас 5-я вниз. По мне так вероятность на этом больше. Прогноз все тот же. Эфириум глянем. По эфириуму мы также не обновили ни хай, ни лой. И продолжаем рисовать здесь флэт. Также в приоритете у нас поход вниз, но вариант на рост все еще актуален. Еще раз повторю, по всем криптовалютам, по которым я сегодня буду говорить, по биткоину, эфириуму и другим, первая цель это предыдущий лой для 5-й волны. Дальше уже будем смотреть. Если же это все-таки 1, 2 и мы уже развернулись, пошли наверх, то зона 3-й волны находится вот на данных уровнях в районе 3800. И этот вариант также стоит держать в голове. По мне так, еще раз повторю, приоритетный вариант на снижение вниз в 5-й волне. Посмотрим Ripple. Ripple у нас также находится во флете. Объемов хороших не появилось. И если смотреть на часовике, здесь у нас вышли, мы обновили high, но у нас объемов-то меньше, чем было. Индикатор также меньше, это значит, что силы дальше лететь у нас пока нет. Посмотрим, что будет дальше, но пока график нам показывает, что вероятнее будет снижение, чем поход наверх. И давайте еще одну монетку сегодня глянем. Это у нас EOS. Что у нас здесь было до этого нарисовано? Давайте глянем. Так, ранее мы уже размечали данную монету. Здесь у нас предположительно волна 1-2 завершилась большая тройка. И сейчас мы резко улетели. Мы сходили практически точно до пика волны 1, зацепив ее тенью. Но на крипте такое часто бывает. И отскочили от скользящей 200-ки. Что у нас здесь локально наблюдается? Здесь у нас был внизу разворот, предположительно на лонг. Была дивергенция. И сейчас, если кто-то хочет все-таки прикупить EOS, есть неплохой вариант это сделать.
Мы получили дивергенцию на лонг, нарисовали заходной импульс, сейчас мы находимся в коррекции. Да, мы можем сходить пониже, но данная точка неплохо подходит для входа, так как мы вернулись и закрепились над уровнем поддержки. Сейчас здесь торгуемся. Вполне себе можно здесь прикупить данную монету с расчетом на поход наверх. Если мы не будем обновлять лой в коррекции предполагаемой волны 2, то волна 3 имеет данные уровни. Опять-таки, входить не входить дело ваше, но если бы я входил здесь, то стоп ставил за данный лой, за начало импульса. Перспектива так-то по EOS здесь есть. На этом сегодня все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите в комментариях свое мнение. Всем удачной торговли и счастливо!